Нає 2014 рік, рік перемоги Майдану, рік, коли мільйони українців згуртувалися задля захисту власної землі, рік дочасних президентських та парламентських виборів, які, на жаль, не призвели до зміни існуючої системи влади. Ідея 2015 рік. Хай це буде рік перемоги, рік повернення миру в Україну. Хай цей рік принесе добробут кожній українській родині. З наступаючим 2015 роком. Вітаю з новорічними святами всім, хто протягом цього року підтримував та і йшов на благо країни, хто йшов до миру. Дякуючи хлопцям, які зараз тримають кордони, незважаючи на сніг та хорделицю, ми з вами можемо святкувати цей новий рік. Дякуючи людям, які допомагали нашій армії, які підтримували армію. Хочеться побажати, щоб в наступному році чоловіки, сини, батьки повернулися до своїх родин та отримали сімейний затишок. Щоб в наступному році ми отримали віру, підтримку та міцне здоров'я. З Новим Роком! Друзі, уходящий нам добрих і злих, радостних і горьких. Прошлу новогоднюю ночь. Мы желали Виктору Федоровичу Януковичу не задерживаться надолго. И это желание сбылось. В эту новогоднюю ночь мы хотим пожелать его коллеге Владимиру Владимировичу Путину последовать поскорее его примеру. Мира всем, добра, счастья, благополучия в каждый дом. Пускай каждый день Нового года принесет вам только радость. Слава Украине и с Новым годом. Дорогие друзья, с Новым 2015 годом. Пусть Новый год принесет в каждую семью тепло, исполнение надежд, радости. Пусть у каждого выполнится его заветная мечта, но при этом должна родиться обязательно новая. Любите и уважайте друг друга, ибо только в согласии и в добре можно построить достойную жизнь. С Новым годом. Но для нас это стал, наверное, самый тяжелый историей в Украины. Произошел Майдан, произошли выборы президента, парламента. Но, наверное, не это самое главное. Самое главное, что у нас происходит рождение нашей новой страны, нашей нации, которая, ну, вот спустя 23 года, но все-таки родилась. Наступает 2015 год. В этом году нам будет всем очень тяжело. Ну, я думаю, мы с вами справимся с этим всем. Хотелось бы пожелать прежде всего мира, чтобы у нас все вернулось на круги своя, мы восстановили свою территориальную целостность, чтобы у нас наконец-то начались реформы, чтобы у нас наконец-то э, наступил мир, все-таки самое главное в этом году мир. Э, в 2015 году хочется пожелать всем здоровья, счастья, и чтобы все у нас с вами было хорошо. Дорогие друзья, поздравляю вас с 2015 годом. Прошлый год для нас был не очень легким, были взлеты и падения, но он нас сильно объединил. Отдельно хочу поздравить украинских военных. Спасибо вам, что вы нас обрегаете и защищаете. С Новым годом. Дорогие дебробезовцы, поздравляю вас с наступающим 2015 годом. Прошлый год был непростым, но значимым. Желаю, чтобы 2015 э, ты год принес вам час здоровья, счастья и добра. Отдельно хочется поздравить студентов. Желаю вам побольше свободного времени, легких зачетов и денег побольше. С Новым годом!

너 <목소리나>